Друзья, всем привет! Сегодня готовлю очень вкусный и ароматный львовский сырник в шоколадной глазури из простых и доступных продуктов. Давайте готовить. Друзья, первым делом необходимо залить мак кипятком, воды побольше, не меньше литра. И уваривать мак в течение 15 минут, чтобы вся горечь вышла. Друзья, и пока мак распарится, давайте приготовим творожную основу. В белки всыпаю сахар. Вымешиваю на высоких оборотах миксера до получения пышной светлой меренги. Друзья, ну вот такая меренга. Она, видите, хорошо взбита, плотная, хорошо держится на венчиках. Очень важно, чтобы именно меренга хорошо, стабильно была взбита и чтобы сахар полностью растворился. Все, меренга готова. А ты возьми вот свою вот ту круглую чашку, она глубокая. Друзья, вот мак распарил. Здесь очень важно, чем дольше распариваешь мак, тем лучше, потому что тем больше горечи из него выйдет. Процеживаю мак. Вот так вот. Воды должно быть немало, сразу говорю. Воды должно быть не меньше литра. Тогда мак даст всю горечь. Потому что если вы дольете мало воды, горчинка может остаться. А так вся горечь шла в воду. Все, мак вот готов к работе. Друзья, для этого рецепта используйте обязательно жирный творог. Творог не менее 9% жирности, это очень важно. В творог добавляю мягкое сливочное масло, добавляю сметану и желтки. Пробиваю блендером до получения однородной творожной массы. Друзья, ну все, творог пробил. Вот такая творожная масса получилась. В творожную массу добавляю манку, соль и цедру от одного лимона. И добавляю изюм. Вымешиваю все ингредиенты, чтобы они равномерно распределились по творожной массе. Друзья, еще очень важно изюм подготовить перед добавлением в творожную массу. То есть его необходимо заранее промыть и обсушить. Все ингредиенты смешались, и теперь творожная масса готова к дальнейшей работе. Друзья, ну вот у нас получилось две смеси. Это творожная смесь и меренга. И сейчас необходимо меренгу добавить в творожную смесь и все это очень осторожно перемешать. Ох уж эту меренгу. Друзья, ну вот в творожную массу добавил меренгу, и теперь осталось осторожно перемешать. Вы можете перемешать лопаткой, я же перемешиваю венчиком, потому что я люблю мешать венчиком. Подсказывается стеночек хорошенечко делать. Друзья, теперь 3 полные столовые ложки добавляю в отдельную емкость, вот так вот. И всыпаю весь мак. Теперь осторожно перемешиваю все венчиком. Ну все, вот так вот долго не надо месить. Главное, чтобы мак разошелся по творожной смеси. Друзья, вот для выпечки буду использовать вот такую форму. Все параметры на данную форму я укажу в описании под этой публикацией. В форму выкладываю пекарскую бумагу. Вот так вот. Вот эти открытые участки, они смазаны дополнительно сливочным маслом. Для большей гарантии вы можете их также обсыпать манкой. Вот, друзья, берем вот так вот и открытые участки, если у вас такая же форма, обсыпаю манкой. И с этой стороны проделываю идентичные манипуляции. В форму выкладываю сначала основную белую творожную массу при помощи силиконовой лопатки. Ты пробники снимаешь? Пальцы обрезал. Я все слышал. Слышит. Я все слышу, что происходит с моими рецептами и продуктами.
Друзья, теперь вот так вот выравниваю творожную массу. Теперь сверху выкладываю маковый слой, распределяю его по поверхности белого творожного слоя. Осторожно разравниваю вот так вот, чтобы маковый слой равномерно распределился и закрыл полностью весь белый слой собой. Форму сырника убираю в заранее разогретую до 170 градусов духовку на 70 минут. Друзья, сырник очень просто извлекается. Я вот просто перевернул обратно на маковую сторону вниз. И оставляю на решетке, сначала на столе, чтобы он остыл, а затем убираю в холодильник до полного охлаждения. Для приготовления глазури в сотейник с толстым дном добавляю сахар и какао-порошок. Перемешиваю, чтобы сахар смешался с какао-порошком. Вливаю все молоко. Вывариваю глазурь на среднем огне. По мере нагревания глазурь становится более гладкая и однородная. Как только пошел пар, еще более интенсивно вымешиваем. Это очень важно, чтобы глазурь не прилипла. Вымешивается в течение 2-3 минут с того момента, как пошел пар. Спустя 3 минуты добавляю сливочное масло и вымешиваю на выключенном огне. Друзья, вот масло растворилось, глазурь однородная, глазурь готовая. Друзья, вот глазурь я перелил вот в эту емкость, оставил буквально на 3-4 минуты, чтобы она немножко остыла. Она в любом случае остается такая горячая, поэтому сильно ее не охлаждайте. Если вы ее сильно охладите, она сильно загустеет, и вы ее просто не нанесете на сырник. Поэтому вот такая вот консистенция, она вот должна постоять при комнатной температуре где-то 3-4 минуты. Вот постояла, вы ее перелили, она постояла, и все, можно наносить. После охлаждения шоколадную глазурь наношу на творожный сырник. Друзья, вот хотел показать, ушла вся полностью глазурь, ничего не осталось. Вот он со всех сторон полностью обмазан. И в таком виде сырник убираю в холодильник для стабилизации на несколько часов. Друзья, дополнительно сырник украсил малиной. Вы можете украсить любой ягодой, которая у вас имеется в холодильнике. Друзья, сырник готов. Вот такой внутри он. Видно маковый слой. Сейчас попробую и скажу, какой по вкусу он получился. Волшебный вкус. Друзья, чувствуется очень явно привкус цитруса. Обязательно приготовьте львовский сырник. Он очень вкусный и очень ароматный. Друзья, спасибо за лайки, комментарии, что смотрите мои рецепты, и увидимся в следующей публикации. А я сейчас вилкой туда его проткну. Вилкой проткну и покажу им. Что если на чем другом его положить? А, это цедра. Не эстетично. Ну, мне кажется, это романтично очень, Нет, не цедра. романтично. А там дырка от изюма. Где изюм? А где изюм? Ну ты ёлки, Вот он, вставляй изюм.